Здравствуйте, дорогие друзья! Продолжаем нашу рубрику. Мормышки. Крючок номер 12. Вот такого. Ну, можно любого. Смотрите, сейчас беру обычную дробинку, сюда капаем, кушка нам не надо, суперклея, вот это у меня дробинка получается граммовая, 1 грамм. Ну и сюда ее так одеваем и зажимаем. Так у нас получилось. Сразу хотел бы передать привет Кириллу Максимушкину из Кургана, подписчику моему, очень просил. Привет, Кирилл, тебе и твоей семье. Беру вот зеленый УФ. Гель можно зеленый. Ну, можно с цветами, вообще не обязательно зеленый, с цветами играть. У меня такая мормышка, я вот чисто дробинку делал и красного цвета. Это женский лак, уфа-лак. Вот, да. Берем уфа-фонарик, фиксируем наш уфа-лак. Смотрим, где надо, добавим. Так, чтобы черных пятнышек, ну, думаю, хватит. Опять фонариком фиксируем. Зафиксировали. Теперь берем. Тут тоже так же можно бусинами поиграть. Ну, я вот чисто вам вот такую, таким цветом покажу. Так, чуть-чуть у нас. Получается. Беру розовую нить. И вот салатовую, такую вот она в ультрафиолете светится. Сюда же добавляем. У нас сегодня плюс 5, блин, будет в этом году. Зима не будет, не знаю, что делать. И начинаем обматывать. Так вот.
лишнее отрезали. Все, нить нам тоже не нужна. Беру УФ-гель. УФ-гелью пользуюсь фирмы «Спектр». Кому надо, ссылочки будут в описании под видео. Ну и наносим сюда. По чуть-чуть. Придавая ей форму. Видите, как она сразу светится. Кто первый раз на канале, подписываемся, оставляем комментарии. И фиксируем УФ-гель тоже, УФ-фонарик. Ссылочка тоже будет в описании. Все можно приобрести фирмы «Спектр». Теперь где наш маркер? Ну и возьмем вот таких вот чисто. Берем черным маркером, ну и ставим точечки или родинки на мормышке. Также все это потихонечку скрываем под УФ-лаком. Сейчас капну побольше и начнем его по всей нашей мормышке размазывать. Крутим, крутим, вертим, берем УФ-фонарик и фиксируем это все. Получается вот такая у нас мормышка. Спиртиком ее отдали, не липнет, все отлично. Так что подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Кому не понравилось, дизлайки. До новых встреч. Всем ни хвоста, ни чешуи.